Однажды летом, я сегодня посчитал, это было 33 года назад, такая интересная дата, вот, и с тех пор все и понеслось. Я очень рад, что ты есть, и что ты есть в моей жизни, что ты уверенно рулишь своим делом. Я помню, как я тебя звал в директоры этой фирмы. То есть я понял, что я хороший начинатель, но продолжатель, если делать долго одно и то же, мне становится скучно. Я думаю, ну кто есть вокруг, был ты. Я знал, что ты тогда там защищал диссертацию, там что-то работал на кафедре, но и подрабатывал сторожем, как и все мы в свое время. Это была очень почетная работа, потому что других особо не было. Когда ты появился, для меня все как сердце отлегло, и вы начали там налаживать все дела. Была идея, что вот надо выпускать рекламную газету там с бесплатными, то есть, которая будет бесплатно распространяться по людям нашего города. И я помню, как Леня произнес, Леонид Эдхэмович Башкиров, произнес заветную фразу: «Давайте выпьем за последние мгновения нищеты». Собственно говоря, с того момента все и понеслось. Я хочу тебе пожелать просто, чтобы было больше легкости от тебя шло в мир. Вот той легкости, которая тебе присуща. Вот той радости, которая в тебе есть. Вот, чтобы ты сильно не грузился, потому что вокруг тебя замечательные люди собираются. То есть одни приходят, другие уходят, каждый на своем этапе. Чтобы ты понимал, что все мы косячим, все мы люди, все мы не безгрешны, что называется, и ты в том числе. А быть бутончиком всегда, держать форму, держать строй, и что бы там ни говорили, делать свое дело так, как считаешь нужным ты, потому что ты у руля, и ты отвечаешь за все, что происходит там, хорошего или плохого. Хотя хорошее или плохое – это всего лишь суждение людей, а ты ведешь свое дело так, как знаешь, так, как умеешь и так, как хочешь. Успехов, радости, веселья, счастья, здоровья. И, конечно, уже пора переходить из на грани процветания к полному процветанию. Осенний дождь хиреет на лету, и жадно чавкая круги бегут по лужам часы, на стрелках лижут пустоту. И в это утро я снова никому не нужен. Не нужен. И в это утро я... Осенний дождь заполнил все кругом, а сердце девушки сомнениями изрыто, а в каждую лужу зеркало верхном, в них рожа так похожа на корыто. На корыто.